Добрый день, дорогие друзья! Компания Техномашин представляет к вашему вниманию станок с капитальным ремонтом 16К20, 1,5-метровый, полностью сделанный и готов запуститься в любом производственном объединении. Также на рынок мы представляем шлифовальные станки, сверлильные станки, фрезерные станки. Продолжим дальше. Также представляю вам сборочный цех, основной в котором исполняются разные станки с разными направлениями. В частности, вальцы 2222, без центра шлифовальный станок, круглошлифовальный станок. Модели могут быть разные, повышенной точности, средней точности, в зависимости от потребительских рынков. Наша компания Техномашин приглашает вас к нам на аккаунт. Приходите, размещайтесь, смотрите. Всегда рады. Спасибо за внимание.